Я беременная взяла собаку и пожалела. Да, я мечтала о самоеде уже очень давно. Взяла 4-месячного щенка, с первой недели пошла к кинологу. Занимались регулярно, как в помещении, так и на улице с другими собаками. Но он все равно любит грызть туалетную бумагу. Классно, что он не будет по утрам, а ложится с нами и ждет, когда мы проснемся. Беременная я встречала с ним рассветы, а сейчас просто отпускаю его утром одного во двор, так как мы живем в доме. И да, несколько раз он сбегал с участка, но всегда возвращался. Мы любим валяться всей семьей на кровати, брать его во все наши поездки. Муж влюбился в этого пушистика, хотя изначально был против собаки. Сейчас нашему Бьорну исполнился 1 год, и я так сильно жалею, что не взяла его на 2 месяца раньше, когда он был маленьким щеночком. Все равно, спасибо, что ты в нашей семье. С днем рождения!